Всем привет! Сегодня мы будем проходить Микель. Будем играть за Авана. Сегодня работа немного затянулась. Так, берем отмычку. Открываем. Нужно выбираться отсюда. Так, шукаем молоток. тут? тут его нема. Вот он. Забираем молоток. Разбиваем на вот это стекло. Черт. Забираем ключи. Открываем сейф. Открываем и забираем все. Вот так, стоп закрываем. Проматываем Я же ничего не забыл, да? Блин, трава всегда в клетку. Клетка. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Все. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. А це... Так, отримав клітку, коротше. І дивіться, що ми будемо зараз робити. Її не можна Дивіться, як узнать пароль для новичкових, хто не вміє Іграти в цю гру, хто тільки перший раз зайшов Дивіться. Дивитесь прямо як от у маньяк. Ось. Перша тройка. Тоді йдите до цього стола. І тут буде 6. 3-6. Дивись, прямо, ль, право, ливо. Ось ливо. Э, 3, 6, 4, 7. Три, шесть, ага, сейчас. Три, шесть, четыре, семь. Все, дор открыть. Так что, дивитесь, прямо, вправо, влево и назад. Так, тут ничего нема. Дальше шукаем. Тут тоже ничего нема. Э -э Чёрт! Какого Так, сначала закрываем двери, а тоди... Робота следующий. Дор закрыть. Панель выключаем. Пыльку. Только... Тихо, куда? Забираем и идем сюда клетку. здесь не так. Видимо, показалось. Теперь открываем дверку. Теперь смотрите, что мы будем делать. Откручиваем. Забираем отвертку. Тепер оч цепочку перерезаем. Берем вом. Путаем кислоту. И берем часть от кирки. Так, дальше. Часть от кирпим сюда на чертеж. Uh, убираем это берем, блин лом забираем палочку и назад ставим uh, кирка у нас есть теперь что? нам треба? Uh. что это за шум? честно не знаю, палка может быть где заводного. Короче, я не буду терять времени. Двор закрыть. И сюда в клетку. Тут будет специальный ключ. Вот планка, я не знаю, где она. Вот треба и шукать зараз. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Не так кажется, вроде мы что забыл закрыть. А? Видимо, показалось. Из-за чего появляется такая навычка напряжения. Короче, открываемся. Забираем специальный ключ. Рычаг спецключ. Тоді открываем дверку, короче. дверь открыть. Um. И шукаем планку, короче. Блонка демона. Ещё есть то важно заметить здесь. Типа она мол уже в таком месте шло и просто нереально ре... заметить. Это нам не надо. Ось вот оце... это. Последняя вот эта планка, вот это такая тупизна просто. О, где она может быть? Я этот респонд даже не знаю, честно сказать. Вот из-за чего может время истекать. Самое главное... Вот, где она, вот, ну, типа. Короче, сейчас я питкаску включу. Или стойте. Нет, не важно. она. я питкаску включу, то ей повернусь до Так, короче, я подойду за питкаску. Удивитесь, где-то панка была. Короче, если в кого-то попался а... респаун, знайте, что панка сбегает у нас из шкафчика. Подаем электричество. И можно вызвать. спец... спецключ. На это для чего-то кирка и... Э, короче, и шпылька. Шпылька, чтобы там давай еще одну якусь жертву достать. Так давай быстрее, серьезно. А, сейчас открыть тебе дверьку. дверку. Давай, давай, давай. Ставка. Все, давайте. Теперь нам понадобится. Здесь тут. О, бачите, тут есть проход и, и можно пройти в голову третьего. А сколько, чтобы нам еще одну, короче, спасти? Еще одну жертву у тебя, маньяка. Маньяк. Сами ты будешь проклятый. Так, сейчас мы... Давайте кое она применяет. Вы можете просто пройти, можете открывать дверьку. Все. И вы прошу игру. На этом все. Всем пока.